Ну, а зараз до нашої студії завітав відомий режисер Семен Горов. Саме він працював над серіалом, який так чекає вся країна. «Останній Москва. Всі заінтриговані, наскільки він буде смішним. Розкажіть, просто, ваше відчуття, яким він вийшов? <кхм> Ви знаєте, ми вложили в нього все, що у нас було: своє здоров'я, свої сили, своє время. свой талант, большая команда работала над этим сериалом. Вы знаете, я надеюсь, что зритель оценит наши старания. А решать, смешной он там или нет, ну, Наверное, пусть решает зритель. Я думаю, да. Мне смешно. Это, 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 ну, это уже хорошо. Это уже неплохо. Раз режиссеру смешно, значит, это уже неплохо. А съемки проходили и на Западной Украине, и здесь, да, под Киевом. Расскажите, пожалуйста, как вот, вот мы сейчас можем увидеть фотографию этого гуцульского края, где проходили съемки. Как выбирали локации? Это вы ездили лично выбирать? говорит, вот здесь на, будем снимать, здесь не будем? Или как это все происходило? Ну, мы поехали сразу. Мы поехали... В принципе, в Карпатах мы бывали довольно часто, и вся съемочная группа. И мы поехали сразу в Верховину, поселились там в такие в самые бендеровские места, как говорят. Да? И ездили мы на, в горы на съемки на таких джипах, которые украшены там символикой, упа, там смерть врагам, все черно-красное. <свят> С нами был Игорь Скрипков, это вот артист из Москвы. Он, конечно, ехал в этом джипе. То есть он искренне боялся. <свят> ну, не то, что боялся, ну да, ему было это в нове. <свят> Вот, ну и там про это, просто этот тур был в такой стилистике, как бы оформлен. Вот эти все джипы туристические. Туристы такое любят в Карпаты, да, но ему было да, не Сначала по себе. Не не а, по себе. А, а действительно, расскажите, вот в России уже резонанс есть по поводу анонсов, mm -hmm. уже там и на, на центральных каналах, российских, что-вот, украинцы такое сняли. Вот актер, который действительно yeah. москвич. Э, вы с ним yeah. какие отношения? Как он вообще все это наблюдал изнутри? Вы с ним общаетесь? Да, конечно, мы дружим с Игорем, он бывает в Киеве. Ну, как, конечно, там есть особенности. Он там особо не комментирует эту ситуацию, ну, пока, по крайней мере. Ну, там да. нельзя комментировать уже. Ну, да. Вот. Ну, все хорошо. Я хочу подчеркнуть, что этот сериал не боже, упаси никакой, не ксенофобский, не антироссийский. Это, это сериал о любви, о дружбе, о том, что мы смеемся в этом сериале над собой прежде всего. Это согласен с вами.